Ну що ж, з доларом більш-менш розібралися? А як же бути ситуацією в країні, яка триває? Раніше можна було говорити дружба чи ненавість, але зараз ми бачимо, що це вже війна. Я хочу представити наступного гостя нашої програми, директора Київського інституту мирних ініціатив Андрія Мішина. Добре, Пане Андрію, Добре. я вас вітаю. Пане Андрію, скажіть, от в країні війна ми віддали Крим, не зробивши жодного пострілу? Как я могла статься? Ну, вопрос после того, как случилось, объяснять очень просто. На мой взгляд, все-таки, значит, само понятно, есть власть в стране. Власть была именно такой, что, знаете, вот когда на корабле есть знак «не могу управляться». Государство в этот момент просто вывесило этот знак, оно не могло управляться. Почему это произошло? Ну, значит, прежде всего, то, что в стране вообще не работала система политических коммуникаций. Коммуникации как социальный протест, диалог населения с властью и наоборот. Значит, во власти закрепились как тромбики, организованные группы экономики и политических интересов. И практически выход для обновления власти, для того диалога, о котором вроде бы у нас очень часто говорят диалог власти и гражданского общества, не понимая терминологию, ну, просто этот диалог не мог происходить. И если мы можем сказать, как получилась война, ну, достаточно просто. Давайте скажем, что люди на Майдан, если мы отбросим тех олигархов, в интересах которых значит, против олигархов о власти, ну, хотя и те, и те были в власти, они организовывали первый выход студентов, не политический Майдан, то мы видим, что люди, которые вышли туда, они прежде всего несли, значит, представляли собой социальный протест. Социальный протест, значит, невозможность реализации свои права, коррупции и так далее. Но если мы посмотрим восток Украины, ну давайте посмотрим, что первые митинги и Харькова, и Донецка, и Луганска, они как раз люди выходили на волне социального протеста. Зачастую со старыми коммунистическими лозунгами. Там нигде не было двуглавого орла, не было, значит, Новороссия, как идея, значит, узких интеллектуалов уже была навязана позже. Значит, это тоже абсолютно понятно, что в основе как раз то, что, ну, несмотря на то, что 23 года говорили о реформах, но оказалось, что на этот момент власть была наиболее неэффективна. Она, значит, причем настолько боролась со своими оппонентами, что в результате вот рассыпалась, вот как было когда-то в среде 20 века модное слово «колос на глядяных ногах». Вот таким колосом и оказался политический режим, который называл себя вполне демократическим. Причин достаточно много. Мы можем говорить об этом как диагноза болезни. Ну, э, значит, но понятно, что прежде всего... значит э, Політична структура государства не, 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 не оказалась готова вести ефективні комунікації між населенням та власті. А якщо брати зараз пройшли вибори, і ми побачили, що все ж таки знову до влади прийшли ті ж самі партії. Що ми можемо говорити? В партії ці прийшли до ради, яке ну, тоді майбутнено. Ви, ви значить, ну прежде всього, значить, ну когда то В Германии американцы 46 -го года несколько лет проводили курсы политическое образование взрослого населения. У нас эти курсы политического образования, значит, надо проводить на всех уровнях, несмотря, значит, что есть эксперты. Сейчас масса политологов. Вот, ну вот у меня есть и научное звание, и заслуженный деятель. Когда я прихожу и говорю с политологами, ну да, он активист, он волонтер. И я был, ну, ну на этом заканчивается. он не знает не просто терминов, не, не знает подхода. Вот опять же те же партии. Термин политическое развитие означает и про прогресс регресс, но движение вперед. Тоже если партия, она изменилась, уже хорошо, то есть, значит, это достаточно положительно. Значит, создавать новые партии с нуля... Ну, значит, это действительно тоже возможно, но хотя, значит, много раз вот во время этой избирательной кампании, я проводил ее и в Луганской области, и в Блок Порошенко, и в Одесской области, в Черновцах, и в Днепропетровске, для меня был показатель, что нет коммуникации поколенческой что новые 30-летние зачастую проигрывают, что у них не могут найти общий язык, например, с главами местных общин, значит, потому что тем по 50-60 и непонимание идет полнейшее. Угу. Причем не идеологическое, а именно потому что вот есть как бы и провал. Между политиками разных поколений. И значит вопрос: значит, в терминологии: вот сколько ты не хочешь говорить, что вот вы здесь будете работать, например, старшими избирательными участках. Агитаторы тебе отвечают: нет, нет, у нас другая структура. Вы старший избирательных все равно не понимают. Это и ты соглашайся, агитаторы. Люди привыкли к определенной системе. И самое плохое, что партийная система в нашей стране так и осталось. Какую бы партию ни создавай, а система рыночного образа, она не для массовых партий, для партий избирателей, для партий, в которых нет членства, нет фиксированного членства, для партий, в которых уже нет тех денежных взносов, ну, значит, практически то есть ежемесячных, где нет территориальных. У нас же все партии, которые создаются, и, например, мы для борьбы с коррупцией запретили блоки все эти блоки вошли в новые партии, прошли, и, значит, ну, знаете, вот показатель коррупции, сколько цена одного голоса. Значит, белится, сколько партия потратила на выборы, на количество голосов получилось. Значит, если больше 50 долларов, это уже достаточно высокая коррупция в стране. Когда-то у Мороза получилось официально, сейчас скажу так, по тем временам, 60 долларов, 235 гривен было, да, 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 даже больше. Но сейчас, если мы смотрим, что в проходной части всех партий место стоило для желающего войти, ой, в партии власти даже сотое место стоило число с семью нулями. Значит, mm -hmm. в таких, значит, в других поменьших, значит, мы говорить о том, что коррупция и эти люди идут, пришли на выборы, чтобы бороться сами с собой, ну, достаточно сложно. Але все таки, если мы будем говорить про новые партии, почему проиграли эти новые партии, которые формировались громадскими активистами, але даже же волонтеры подавались? Ну, вы знаете, понимаете, прогресс страны создают именно инициативные люди. Ну, не, не всегда это позитивно, потому что вот со даже демократии в Афины. Платон упоминает, что при Сократе приходили молодые торговцы значит, в Агору, в парламент Афин. Их он называет радикальные демократы. Ну, не надо слишком путать. Но то, что они выступали, как говорил и Порошенко, и Тимошенко и так далее, фраза у них была первая. Значит, почему я не могу относиться к гражданам Афин, как я отношусь в домах с рабами? Именно радикальные демократы, значит, всегда начинали новые войны, всегда, значит, выходили, на, значит, в, которые Афины, кстати, всегда и проигрывали. Значит, мы можем консервативно из партии, они не выиграли ни одного сражения. Но смысл о том, что сегодня мы вот этот фактор радикальной демократии, Значит, вместе с теми людьми, которые пришли в новый парламент, видим достаточно ярко. С одной стороны, Бог с тем, что пришли полевые командиры, что нет достаточного юридического образования, что между загально-державной и державную программу они не могут, не uh -huh. различат ни подготовки, ни как делается закон, ни как формируется бюджеты, не знают. Не говорят, возьму 30 помощников и все получится. Значит, ну, сейчас, это даже хорошо. С одной стороны, они как санитары нашей законодательной власти, чистильщики, то есть власть, законодательная власть очистится. Вопрос, опять же, кто? И, значит, когда говорят все те же, кто будет Передавать знания. Кто будет передавать знания, умения, значит, причем тот же аппарат тоже сейчас меняется, очищается, заходятся все равно знакомые друзья, у родственники сват. или же те ребята, которые просто громче говорили. Во-первых, -во значит, как раз вопрос политического образования, подготовки, специальных компетенций в области экономики права у таких людей нет. И, значит, мы видим, что как раз проблемой режима Януковича, что Придя к власти в 2010 году, опять же заходили все те же, и значит, власть становилась все менее и менее компетентной. Ну, то есть можно сделать вывод, что олигархия и коррупция не дают нам того, чтобы пришли к власти действительно гидные люди, которые могут изменить страну. Ну, вы понимаете, олигархи, коррупционеры прекрасные люди. Значит, везде в мире они двигают прогресс. Понимаете, вообще вот прогресс, раскачивая страну на раз, два, три, значит, преступники, коррупционеры, олигархи, изобретатели. Ну и олигархи, как очень богатые люди, как раз и, а, и двигают прогресс. А лентя еще ну, в некоторой области. Но смысл, значит, в чем право, плохо, когда действительно коррупционеры и олигархи власти. Растет расстояние между бедными и богатыми. Страна нещает. И для того, чтобы скрыть это обнищание, нужны какие-то какие военные, то есть на границах должны что-то полыхать. Ну, ну, нужен общий враг. Но как раз значит, это проблема коррупции. С этой стороны, коррупция перечеркивает все свой позитив, значит, ну и потом же, значит, побороть коррупцию достаточно легко. Это лоббизм. Значит, ну вы извините, значит, во все другие партии официально можно финансировать. Ну давайте посмотрим карьеру самого успешного человека 21 века Барака Обамы. Просто значит, просто, значит, как у нас, если сверху строится партия, вот у меня есть деньги, есть яркие политики, и я сверху пытаюсь идти к населению. Как строится партия избирателей? У них, значит, например, вот берем на месте. У нас есть приемные депутаты, есть социальные работники от власти, есть, значит, районная партийная организация той или иной партии. У них все это как дезодорант и кондиционер, все три в одном. Почему? Барак Обама, первое его место работы, социальный значит, организатор, он выбрал, не захотел ехать в Нью-Йорк на хорошую экономическую должность, а поехал социальным организатором в Чикаго. Он в одном лице представлял собой и представителя конгрессмена, социального работника, работал с религиозными общинами афроамериканцев. И, значит, и одновременно же и представлял демократическую партию. И поэтому социальный лифт, у него карьера произошла, он сразу же сменил конгрессмена. Значит, и дальше уже пошел в конгрессмена штата, в конгресс США. И то есть более быстрой карьеры в 21 веке не было. Но значит, с, этой точки зрения, когда у нас социальные работники на маленькую зарплату, и какие они могут к ним обращаются люди, передать им достаточно трудно через администрацию. Политик, опять же, Связан у нас, как мы уже говорили, о коррупционерах, и все его социальные инициативы проходят только во время избирательной кампании. Спасибо, что это детские площадки. Спасибо, значит, но дальше не идет. В Соединенных Штатах, например, значит, следующее за детскими площадками, демократы, например, предлагают школы раннего развития. Достаточно окупаемые. Вот ваши дети, домохозяйки этого города, самые талантливые, и за них голосуют. А как представляете, сегодня, когда. Детей все меньше, школы раннего развития, шахматы, музыка. Но это я советую нашим коррекционерам взять себе. К... На к выборов местной совет, и все-таки перейти к идее школы раннего развития. Хотя бы будет польза, тем более что зачастую детские площадки и спортивные городки сейчас только мешают, а детей в этих дворах, вот, например, в столице нет. Ну, вот он построил, он показал свое внимание. Дальше человек этим пользуется. То есть система вот этой коммуникации связи нет. Понимаете, на Майдане была масса активистов, масса молодых ребят вот для меня, например, хороший показатель партия «Сила людей» с Алексеем Гонтаруком. Они просто не могли пройти, потому что, как честно, они не хотят брать деньги у спонсоров. То есть, достаточно на встрече, значит, идеи достаточно хорошие. Но, опять же, для коммуникации с населением, ты, у тебя должны быть деньги на командировке, ты должен предлагать и цели. И, значит, это вот с одной стороны они не могли дойти, с другой стороны, как в Одесской области, так и в станице Луганской и в том же счастье, вот когда-то я выступал от имени того или другого кандидата, зачастую кандидаты боялись ехать, и поэтому руководитель штаба он проводил ЖБК, жизнь без кандидата. Uh -huh. Ты приезжаешь и сам выступаешь, рассказываешь о добрых делах, после этого значит, к тебе сразу же обращались, а теперь расскажите, как вы понимаете ситуацию в стране. Uh -huh. И в общем запрос на политинформацию, запрос значит, для людей для определиться достаточно большой. Вот его, с точки зрения, когда в эфире проходит у нас информационное противодействие, и, значит, и города комментаторы говорят, да, мы врем, но вы понимаете, информационная война. Вот они действительно, значит, население сейчас ищет вот коммуникации и ищет политики, которые бы понравились. Я бы не хотел говорить, что успех оппозиционного блока, значит, значит он связан с каким-то, значит, как бы, есть это вот старые прорвались к власти, или это, значит, действительно настоящая позиция. Но прежде всего, давайте скажем, к власти сегодня активно шли корпорации. И, значит, э, ко мне к самому обращались, значит, Донецк Энерго, так Энерго. Сразу, значит, пожалуйста, вот нам нужна компания, мы не знаем, пойдем ли мы с оппозицией, но нам надо, мы боремся с приватом, и поэтому 24-й округ Днепропетровск, 59-й округ Курахова, корпорация готова бороться. Им говорят, что ну, если корпорация идет на выборы, это и есть коррупция. Ну, да. Значит, тут грустно. Но корпорация успешна. Вот мы видим 59-й округ мэра Курахова Сашко. Значит, так энерго провела, несмотря ни на что. Победила приват. Также и в Днепропетровской области. Но вот то, что слово оппозиция, а ведь оппозиция, это Буква А означает другая оппозиция. Оппозиция должна быть во всех органах власти присутствовать. И еще в 2003 году были придуманы громадские рады, гражданские советы, созданные в 2003 году. И, значит, сегодня, вот давайте посмотрим, вот в них и должна находиться оппозиция. Она должна быть представлена в громадских радах при министерствах. Я сегодня внимательно шерстил рядовый портал. И, значит, как сказать как потемкинские деревни как фанерки громадские рады работают но прежде всего в силовых структурах в министерстве обороны министерстве иностранных дел вот, в Министерстве, в остальных об этом уже даже не говорится и, и понимаете вот когда если взять вот сам фактор радикальной демократии вот прекрасный демократ юлия Владимировна тимошенко но как только она стала премьер министром вот она прежде всего перечеркнула громадские рады, и вместо громадских рад уже в 2005 году были громадские коллегии. А разница в чем? Что громадская коллегия это при министре. Громадская рада это вот как орган при всем министерстве. Значит, то есть сразу были вычеркнуты полномочия, и тогда была сама идея создать вот механизм гражданского контроля, значит, чтобы громадские рада, у них был свой банк, они были как отдельный институт в обществе. Сейчас все это разрознено, и, значит, наверное, если вот вспомните при Януковиче, за громадскую раду при Киевской администрации, при МИДе, какие были борьба между оппозицией и представителями власти. Значит, на сегодня мы, значит, сама тишина, что вокруг громадских рад ничего нет. Значит, конечно, кажется, что мы сделали шаг вперед вместе с революцией достоинства и два шага назад сегодня в, значит, направлении контроля за органами государственной власти. Если же говорить о партиях избирателей в избирательной системе, ну, понимаете, сейчас подготовлено сейчас два новых закона. Значит, есть проекты закона и проект Ключковского, но никто сегодня точно не может сказать, что такое открытые списки. Тем более, что даже приняв эти законы, это не только усложнит, но, вот как я уже говорил, что ты говоришь, вы старше избирательных участков, а те будут агитаторами. Uh -huh. Значит, открытые списки все равно превратятся просто в какое-то, ну, Хорошо бы, если бы рейтинговое голосование. А обычно, значит, лоббирование, значит, ну, грубо говоря, люди, которые платят за выборы, идя на выборы, вот какая бы первичная организация производства больше не нужна, идет человек, у которого есть экономический интерес, который платит. И поэтому сегодняшние партии, ну, ну, можно разделить такими словами, барыги, те, которые идут, и исполнители. При открытых списках опять мы получим список из барых Значит, ну, если даже сказать... Даже смотреть в самых лучших идеях. Вот когда еще выдвигали Виктора Андреевича Ющенко к власти на, на одном из съездов выдвигала молодежная партия, вот я оказался рядом с одним его близких подвижником, Александром Третьяков, президентом. И тогда меня еще сама поразила эта фраза так достойного древнегреческого радикального демократа. Фраза была такая: Ну, ты понимаешь, говорит, что мы финансируем. А все равно в парламенте заправляют идеологические партии. Там э, Тарасюк, э, дальше там Украинская народная партия uh -huh. говорит. Значит, если побеждает Ющенко или проигрывает, мы все равно только кошелек. Поэтому нам надо создавать свою партию. И вот ту химеру, которую создали под названием, э, значит. Э, Наша Украина партия, это вот и была партия, когда, значит, было перевернуто, и вместо идеи, значит, люди, значит, свои кошельки, значит, то есть бизнесмены, вот радикальные демократы пришли к власти. Поэтому, значит, какой фактор сегодня будет сдерживать радикальных демократов? Значит, сколько радикальных демократов в блоке Порошенко, ну, и в Народном фронте, понимаете, Народному фронту очень выгодно. Успех Народного фронта заключается еще и в том, что нельзя называться партией власти. Вот блок Порошенко назвался Партия власти. И на этом фоне Народный фронт, хотя и был гораздо больше партия власти, контролируя правительство, Министерство внутренних дел, сразу отошел в тень, и значит, на нем значит, красивая мантия оппозиции, как бы такой э, э, национальной, прошла, и значит, позволила э, э, на, Народному фронту набрать достаточно голосов. Но в целом то, что начинаются дискуссии, э, это уже достаточно оптимистично. Плохо только одно: что современные партии – это прежде всего научно-экспертные структуры. Значит, научно-экспертные структуры в нашей стране, если мы не берем Академию наук, там совсем другое, значит, и... Значит, мы можем сказать, что зачастую это вот чиновник остается без должности, он под себя оставляет 2-3 человека. Ну, даже возьмем фонд Разумкова. Я всегда удивлялся значит, как можно проводить такое количество исследований. Потом просто понял, что Гриценко базу данных Совета над безопасности, где он был начальником, забрал с собой, и практически все старые доклады проходили, так как количество этих людей не могло проводить. Берем другие формы. Значит, это вот просто изображение аналитической деятельности. Вот борьба рейтингов и смешных социологических структур, которые появляются, ну, специалистов в Институте социологии не так уж и много. Зато маркетологи, идя на выборы, и, значит, и на себя маркетинг, получается, вот эти дивные рейтинги не сразятся оттуда. Но в чем смысл? Например, возьмем корейские партии. В каждой партии значит две-три института. Вот институт является идеологической платформой и каким-то значит, направлением. Вот то, что производит один, другой, вот разные подходы. Но там все время идет выработка каких-то смыслов, программ, предложений и разных подходов. Потому что не может быть одного подхода, ну, ну тобто, как, как и в экономике. Нам есть учебных в них чему. Ну, не только в других. Хотелось бы, чтобы сегодня в партиях появились настоящие аналитические центры. А экспертные что может центры. Это быть? Конечно, может быть. Но у нас проблема, знаете, хорошие аналитики, например, экономист Плотников, помните, рекрутировали угу. в партии региона. Значит, вот их, как, другое дело, что они там растворялись, став депутатами. Так же, как вот масса журналистов, прекрасных журналистов, начиная от Арии Шевченко, пошли в депутаты и растворились... Ну, как сказать? господи, хотел биомассе сказать, в парламентском коллективе. Вот, ну, значит, сегодня просто надо искать, хотя бы показывать проблемы, с чем идти к населению. Нужна действительно система политического образования взрослого населения. Сегодня нужно действительно говорить хотя бы о терминах. Ну, давайте простейший пример. Вот как у нас в коллекционной программе и, значит, во всех программах партии есть понятие средний класс, правильно? нам его надо развивать. А вы никогда не задумались, в чем узость этой теории? Значит, она очень простая. Мы говорим, что есть бедный класс, есть средний класс, и нам надо развивать средний. В этом априори уже сразу есть богатый класс, который нами управляет, и он неприкасаемый, мы его не трогаем. И вот, вот этот момент в теории среднего класса никто никогда не говорил. Когда, значит, например, говорят государство услуг, вот это, если посмотреть программу Акимова у Янукович, и Юнакович, и меня смущает, что государство услуг опять хотят идеи государства услуг перенести на программу нового правительства. Но от идеи государства услуг отказались еще в конце 90-х, потому что эта теория противоречит теории демократии. Государство предлагает услуги, зачастую оно навязывает. А спрашивала ли она население, значит, какие чё услуги хочешь, мы хотим мы или хочешь, не так. хотим? Ну, о гражданском обществе можно уже не говорить, потому что, например, диалог власти и гражданского общества, например, ботаники, нумизматы, пчеловоды. Они могут собраться и выдвинуть своего кандидата в депутаты, чтобы он лоббировал их интересы, как потребители ЖЕК э, продукции и значит, работники ЖК. Конечно, могут. Значит, поэтому значит, у них проблемы с властью, сказать, вот как гражданское общество, им особый диалог не, не нужен, потому что они сами спокойно могут идти во власть. Кто не может быть? Ну, например, какое-то очень национальное меньшинство. Значит, ну вот корейцы, например, ну, партия корейцев, ну или. Ну, был у нас один премьер-министр <laughs> да, ну, ну, не совсем ну, значит но партия корейцев достаточно трудно э, ей стать правящей в украине потому что мало корейцев значит, ну или же дальше мы возьмем другие меньшинства вот теория гражданского общества как раз развивалась э, за океаном как раз на значит э, сексуальных меньшинствах лгбт и когда, например, Наталья Королевская говорит, что вот у афганцев слабое гражданское общество, а у меня сильное, конечно, значит, звучит, да, конечно, у афганцев гражданское общество в классическом понимании не может быть сильным. И, значит, сама идея гражданского общества, общества граждан, ну, опять же, перепреломляется, что, значит, сами подходы, что вот каждую из вот этих теорий нельзя брать и ложить. Каждая теория противоречит какой-то другой. Поэтому, значит, ты выбираешь для решения как стратегии какую-то значит одну из них или нескольких и показываешь для другой стратегии другие теории у нас же значит подняты на флаги достаточно ну, ну не знаю я мог пройтись и у нас не хватит эфира по разным теориям но, наверное это и не задача э, той нашей информационной передачи. Но все ж таки что треба зробити населению, щоб бути почутим владає. Тому що зараз ми бачимо, що Коалиция створится, ну, портфели делят. Вы собой. знаете, вот сама фраза, что надо сделать населению, чтобы значит, власть его услышалась. Но у нас по конституции, ну, можно мне называть капитаном очевидность, но единственным источником власти есть народ. Значит, проблема, когда свое, и это собственность народа, проблема, когда собственность передают, и ты ей не управляешь, называется траст. Когда ей пользуются олигархи, другие проводят и играют. Вот понимаете, траст, который никак не лопнет. Значит, у нас действительно получился такой власть. Значит, понятно, что для народовластия, значит, надо понять, оно начинается с местного самоуправления больше участвовать. И прежде всего, как значит, перестать противоставлять себя власти. Ну, например, значит, в той же Луганской области... Значит, мне показали, значит, Жигули, на нем ездил человек, говорит, вот видите, это нас бывший местный олигарх. У него все забрали. Говорит, вот видите, есть прекрасный проезжай областной, прекрасный, милый человек. Но ничем не отличается олигарх. Только тем, по каким-то обстоятельствам у него оказалось больше денег, и он вынужден, опять же, защищать, чтобы не забрали, в какой-то форме привлекая медиа. Но он гражданин страны, тоже гражданин страны. Просто, значит, это правила игры, это законы лоббизма, это изменение партийной структуры и, значит, создание уже партии современного типа. Не массовых партий, а партии избирателей. И ну прежде всего, значит другое поведение политико-экономических групп, потому что, значит, хотели бы мы не хотели, но зачастую у нас не только наши корпорации влияют на принятие решений, но и, значит международные корпорации у нас еще есть, я просто хотел привести пример. Совсем мало, совсем. Но очень короткий пример значит хотелось бы привести, значит как влияют транснациональные корпорации на политику всей страны, даже на такую мирную, например по с Женевской конвенции защиты прав детей министр раз в несколько лет, мы присоединились больше 20 лет, должен отчитываться. И в 2011 году в Женеву ехал министр молодежи, уже не Павленко, а Софиулин. И значит, из Женевы сказали, с вами должен приехать одновременно и представитель Министерства обороны на уровне замминистра. Ну причем тут защита прав детей ну, в 2011 так. году и заступник министра обороны. Когда все-таки туда отправили офицера с главного, с генерального штаба, Оказалось, что вопрос был занят, задан такой. Вы продаете в Африку оружие, в одна из стран торговцев оружия. Как вы защищаете там права детей? То есть, значит, транснациональные корпорации, например, оружейные корпорации мировые, следят и за том, значит, как, значит, Украина, потому что конкурентов можно найти, значит, и борьба с конкурентами идет даже на таком уровне, что ваше правительство не защищает детей, мы вас будем критиковать или пустите вас на свой рынок в разных... И, значит, понять вот тот момент, когда вот уже корпоративная корпоративной демократии, когда транснациональные корпорации приходят в политику глобального мира, нам тоже это надо осознать. Другое дело, что мы не готовы сегодня защитить национальные интересы, хотя за последние 9 месяцев мы стали гораздо больше сосновать. Ну, мы будем сподеваться, что все же таки ситуация в Украине наладится, и вина закончится. И... Очень осторожный оптимизм. Но все же таки, я вам благодарю за интересную беседу. Я нагадую, гостем программы был директор Киевского института мирных инициатив Андрей Мирович. Залишайтесь с нами!